Вот тут-то и появился лис. «Здравствуй», — сказал он. «Здравствуй», — вежливо ответил маленький принц и оглянулся, но никого не увидел. «Я здесь», — послышался голос под яблоней. «Кто ты?» — спросил маленький принц. «Какой ты красивый!» «Я лис», — сказал лис. «Поиграй со мной», — попросил маленький принц. «Мне так грустно». «Не могу я с тобой играть», — сказал лис. «Я не приручен». «Ах, извини», — сказал маленький принц, но подумал и спросил: «А как это приручить?» И лис ответил: «Ты для меня пока всего лишь маленький мальчик, точно такой же, как 100 000 других мальчиков. И ты мне не нужен. И я тебе тоже не нужен. Я для тебя только лисица, точно такая же, как 100 000 других лисиц. Но если ты меня приручишь, мы станем нужны друг другу. Ты будешь для меня единственной в целом свете, и я буду для тебя один в целом свете». Лис замолчал и долго смотрел на маленького принца. Потом сказал: «Пожалуйста, приручи меня». «Я бы рад», — ответил маленький принц, «но у меня так мало времени. Мне нужно еще найти друзей и узнать разные вещи». «Узнать можно только те вещи, которые приручишь», — сказал лис. «У людей уже не хватает времени что-либо узнавать. Они покупают вещи готовыми в магазинах. Но ведь нет таких магазинов, где торговали бы друзьями. И потому люди больше не имеют друзей. Если хочешь, чтобы у тебя был друг, приручи меня». «А что для этого надо делать?» — спросил маленький принц. «Надо запастись терпением», — ответил лис. «Сперва сядь вот там, поодаль на траву, вот так. А я буду на тебя искоса поглядывать, а ты молчи. Слова только мешают понимать друг друга. Но с каждым днем садись немножко ближе». И маленький принц приручил лиса. И вот настал час прощания. «Я буду плакать о тебе», — вздохнул лис. «Ты сам виноват», — сказал маленький принц. «Я ведь не хотел, чтобы тебе было больно. Ты сам пожелал, чтобы я тебя приручил». «Да, конечно», — сказал лис. Он умолк, потом прибавил: «Пойди взгляни еще раз на розы». Маленький принц возвратился к лису. «Прощай», — сказал он. «Прощай», — сказал лис. «Вот мой секрет. Он очень прост. Зорко одно лишь сердце. Самого главного глазами не увидишь. Люди забыли эту истину, но ты не забывай. Ты навсегда в ответе за всех, кого приручил».